Bonjour les amis, je voudrais vous parler aujourd'hui des questions qu'on pose assez souvent. C'est les questions de peur de chien. Quand le chien a peur, il ne faut surtout pas le caresser et le calmer. Pourquoi? Alors quand vous caressez le chien au moment de quelque chose qui lui fait très peur, lui, il va penser que vous le sollicitez, que vous lui dites bien, c'est bien garçon que tu as peur, voilà, c'est bien ce que tu fais. Dans la vie suivante, quand il va voir des choses, des objets dont il a peur, il va crier, il va aboyer, il va grogner parce que vous, par votre fait de caresser au moment, vous l'avez sollicité à faire comme ça. Donc, ce n'est pas un enfant. Le chien, ce n'est pas un bébé. Ce n'est pas un enfant, il ne faut pas le caresser, le calmer. Vous devez être le plus possible calme dans les moments comme ça pour que votre chien croit en vous parce que vous êtes le grand loup, on va dire ça comme ça, alpha. Voilà, donc si vous êtes calme, lui il est calme. Et donc, la question des petits chiens. Les petits chiens, il ne faut pas les prendre sur les mains et partir dès que vous voyez un gros chien. Pourquoi? Parce que le petit chien, il va penser à vos mains que voilà, c'est bien, ça c'est un monstre. Et après, quand il va grandir, il va aller se battre avec des chiens grands. Donc, ça, c'est pas bien du tout pour votre futur avec votre petit chien. Друзья, здравствуйте. Сегодня я хотела поговорить вопрос, который мне часто задают, вопрос по страху собаки. Вот когда собака чего-то боится, ни в коем случае нельзя ее гладить, успокаивать, как вот многие делают. Почему это неправильно? Потому что если вы гладите собаку в момент ее страха, вы показываете ей молодец, молодец, что ты боишься, хорошо, что ты боишься, продолжай в том же духе. Поэтому ни в коем случае не гладьте, будьте просто спокойны, не кричите на собаку, не надо говорить нельзя фу, это не работает. Самое если вот привести пример. Например, вы идете с собачкой, и вы увидели большую собаку, или какой-то хлопок, или что-то такое случилось, что собака испугалась. Просто ровно, спокойно разворачивайтесь, идите в другую сторону и не заостряйте внимание собаки на этом объекте, скажем так. И по поводу маленьких собачек очень прошу, смотрите, когда вы видите большую собаку перед собой, ни в коем случае не берите маленькую собачку на руки и не убегайте с ней, иначе вы даете сигнал, что вот это монстр, я боюсь, ты боишься, отлично, супер, и убегаем. В дальнейшем собачка вырастает, взрослеет и начинает бросаться на таких больших собак, все это заканчивается очень трагично. Поэтому в эти моменты тоже спокойно, ровно, без паники разворачиваемся и уходим. Вы должны показать собаке, что вы альфа, что вы главный, чтобы она вам доверяла и не боялась с вами гулять, потому что если вы будете ее успокаивать, любыми способами, вы будете ей давать сигнал, что она молодец, что она боится, и что вы боитесь, и тогда защиту она не чувствует.